Я приглашаю вас на выставку исследования, которая называется «Внимание, человек». Эта выставка отличается от всего, что было в Дарвиновском музее раньше. Но не знаю, может быть, начав такое направление, эта выставка откроет новую страницу выставочной деятельности нашего музея. Человек, появившись на Земле, каким-то образом отделился от всего живого мира и научился совершенно особенно общаться. У него появилось искусство. Именно об этой точке, первоначальной точке, которая отделяет человека от нечеловека, мы начинаем говорить на этой выставке. А заканчиваем сегодняшним днем. Начинает выставку скульптура Егора Плотникова. Она называется «Звездное небо», но, собственно, это Егор Плотников и есть. И поскольку у этой скульптуры нет лица, то мы можем поставить на место Егора любого из нас. Точно так же эта фигура будет символизировать наше место во Вселенной. Белый человек, который воплощает в себе все современное человечество, ведет нас вот по этим стрелочкам в первую часть выставки исследования. И это будут результаты фотоконкурса, который проводился в Дарвиновском музее, и участники которого должны были показать человеческую жизнь во всей ее полноте, без прикрас, такой, какой она является для каждого из нас. Пойдем? Желтые стрелочки. В этом пространстве мы видим фотографии, которые иллюстрируют нашу жизнь во всем многообразии. Люди здесь готовят еду, тушат пожар, встречают своих внуков, рассматривают просторы, не знаю, отправляются в путешествия на мотобайках, выполняют свои какие-то повседневные обязанности, обустраивают свой дом и так далее. То есть вся наша жизнь во всей ее полноте. Если представить себе Алису в Зазеркалье, нет, просто Алису, которая в «Стране чудес», вы же помните, что она попала, пройдя через зеркало, в совершенно особенную страну. Точно так же и мы вот из этой части, буквально как через игольное ушко или как зеркало, попадаем в отражение нашей обычной жизни, когда мы перемещаемся дальше по выставке. У нас тут как раз человек рождается. Благодаря фотографии современный человек может передать все, что он чувствует, проживая жизнь в своих снимках. Но когда человек только появился на Земле, на заре развития человечества, люди точно так же наблюдали вокруг себя и явления природы. Они вступали в разные социальные отношения с другими людьми. И каким-то образом они хотели тоже передавать свою окружающую действительность. И они научились это делать с помощью пиктограмм. Вокруг меня пока не пиктограммы, но сейчас мы к ним отправляемся. Выставка «Внимание, человек» построена на двух частных цифровых коллекциях пиктографических изображений человека. Одна из них – коллекция пиктографических изображений человека в первобытном искусстве. И эту коллекцию собрал исследователь первобытного искусства Алексей Солодейников. Вторая коллекция – это коллекция пиктографических изображений человека в современной инфографике в общественных пространствах. И эту коллекцию на протяжении многих лет уже собирает дизайнер Дмитрий Сидоров. Первые люди научились отражать свою действительность, создав первобытное для нас сегодня, а ранее вполне современное искусство, которое сейчас дошло до нас на самых древних носителях камнях, поэтому такие изображения называются петроглифы, но по сути они являются пиктограммами, потому что они отражают самое важное в том объекте, которое художник хотел изобразить. Пиктограмма – это очень удобная штука. Ты не должен быть художником, чтобы нарисовать то, что ты хочешь отобразить. Тебе можно просто уловить какую-то суть и изобразить схематично, очень просто то, что ты хотел, и ты получаешь действительно какой-то сюжет, который вполне
достоин того, чтобы быть запечатленным в истории. Вот, первобытные люди уже начали рисовать с помощью пиктограмм, и именно с помощью пиктограмм они отражали свою жизнь. Сегодняшние ученые изучают эти послания древних людей и пытаются восстановить их мир. В какой-то момент, путешествуя по Вьетнаму, Дмитрий обнаружил, что дорожные знаки, которые обозначают одно и то же, выглядят во Вьетнаме по-разному. Этого внимания оказалось достаточно для того, чтобы он стал рассматривать все остальные дорожные знаки, ну а затем это как снежный ком превратилось уже в коллекционирование всех пиктографических изображений, которые встречаются ему на пути. Его друзья, естественно, присоединились к нему и, путешествуя по разным странам, регулярно присылают ему встреченные ими изображения, соответственно, в самых разных точках земного шара, поэтому его коллекция растет очень быстро и сейчас насчитывает несколько тысяч изображений, и это очень широкая география. Дмитрий Сидоров работает в Национальном институте дизайна, он преподаватель, и благодаря этому в работе над выставкой принял участие большой коллектив из Национального института дизайна. В первую очередь Сергей Леонидович Солтон и целый ряд студентов и магистрантов, которые обеспечили и оригинальный графический дизайн, средовой дизайн, смонтировали анимационные ролики. Коллекционеры не были знакомы между собой, но были знакомы со мной. И именно у меня появилась идея объединить эти две коллекции и провести сравнение и сопоставление пиктографических изображений человека, которые разделены между собой тысячами лет. На самом деле работа первоначально казалась гораздо более простой, чем оказалось по факту. Когда я работала с литературой, то выяснилось, что отсутствует какое-либо глубокое сравнение пиктографии, которая характерна для древнего человека, и современной инфографики. И фактически нам пришлось, работая с первичным материалом, с изображениями, нам пришлось прокладывать новый путь для того, чтобы найти точки пересечения, которые делают эти коллекции очень сходными визуально. Было очень много жарких дебатов на эту тему, но в конце концов мы остановились на нескольких точках пересечения. Надо сказать, что именно эти точки пересечения стали номинациями фотоконкурса, поэтому вся пиктографическая часть этой выставки является действительно отражением, зеркальным отражением нашей современной жизни, и мы, как в игольное ушко, протискиваем всю нашу разнообразную жизнь для того, чтобы показать ее точно так же, но с помощью пиктограмм. Работая с материалом, с изображениями, мы долгое время не могли прийти к единому мнению, какую же генеральную идею заложить в средовой дизайн и в графический дизайн этой выставки. И в конце концов остановились на том, что мы можем рассматривать сопоставление первобытного искусства и современного искусства как такой своеобразный мессенджер между древними людьми и современными людьми, которые говорят на одном и том же языке, но, правда, не всегда понимают друг друга, но говорят они об одних и тех же вещах. И вот этот вот диалог, обмен сообщениями как раз и лег в основу графического дизайна выставки, и так получилось, что буквально все стало нанизываться на эту генеральную идею. У нас два коллекционера, две коллекции, первобытное искусство, современная инфографика. У нас два куратора этой выставки. Один куратор — это я, второй куратор Сергей Солтон, который представляет дизайнеров. И весь этикетаж на этой выставке тоже построен в виде сообщений. Которые позволяют не только коллекционерам и специалистам обмениваться между собой разными мнениями, но и вовлекают в этот обмен мнениями в диалог обычных посетителей выставки. На стенах этой выставки есть довольно много вопросов, открытых вопросов без ответов. Именно они должны заставить посетителей, которые идут по этой выставке, задуматься над теми или иными сторонами, которые были предметами жарких споров во время работы с материалом, когда мы еще работали над созданием этой выставки.
Первый тематический раздел, в который мы погружаем посетителей, это социальное и личное. Ну, если задуматься над тем, какие пиктограммы мы чаще всего видим или даже не видим, а ищем в своей повседневной жизни, то это туалет. И очень часто, особенно во время путешествий, мы бываем рады, если наблюдаем инфографику, которая подсказывает нам, где можно найти именно это заведение. Поэтому в коллекции Дмитрия Сидорова довольно много изображений, пиктографических изображений человека, которые символизируют именно общественные уборные. И здесь можно лицезреть первое социальное разделение, гендерное, потому что мужские и женские туалеты обычно по всей нашей планете в разных странах разделены. Соответственно, мы сразу встречаемся со знаками человека, которые обозначают пол. Рассматривая изображения, которые связаны с этой тематикой на этой выставке, вот в этих коллажах, которые мы подобрали для экспонирования, уже можно заметить, что некоторое количество изображений носит формализованный характер, и мы точно не ошибемся с их интерпретацией. Но часть изображений позволяет нам по-разному интерпретировать то, что мы видим. Хотя, казалось бы, никаких разночтений быть не должно. Это наталкивает нас на мысль о том, а вообще уместно ли в общественных пространствах использовать какие-то юмористические изображения, есть ли доля юмора в том, что мы можем помещать в общественное пространство. Если мы посмотрим на такие изображения, то можем их трактовать совсем по-разному. И мы можем взглянуть, вот, например, сюда. Посмотрите, вроде бы мужчина и женщина, но о чем говорит эта пиктограмма? О том, что женщинам разрешено подсматривать за мужчинами? Или еще какие-то варианты? Подумайте. В напечатанном виде на этой выставке изображений совсем немного. Мы выбрали самые интересные и самые сходные для того, чтобы показать суть нашей идеи на этой выставке. Но в коллекциях изображений гораздо больше, поэтому мы собрали их в слайд-шоу, и на фоторамках вы можете познакомиться с гораздо большим количеством изображений, которые входят в состав коллекций. Иногда мы можем увидеть совсем смешные варианты пиктограмм. И, пожалуй, именно такие пиктограммы в первую очередь привлекают наше внимание и запоминаются. Вот, например, вот этот сюжет. «Осторожно, злая хозяйка, а собака нормальная». Тоже довольно много вариантов для прочтения этого сюжета. Сюжеты могут быть совсем юмористичные. Ну, например, вот на этих пиктограммах в отеле служащие предупреждают о том, что злоупотребление спиртными напитками, нарушение общественных правил может быть чревато самыми разными последствиями. Хотя мужчины и женщины в целом на всей планете выглядят одинаково, все мы принадлежим одному виду Homo sapiens, но все-таки в инфографике разных стран можно наблюдать некоторые отличия, которые связаны с культурным кодом. Ну, например, если существует какой-то дресс-код в одежде у мужчин или у женщин, то обычно в инфографике в этих странах, которая вроде бы обозначает то же самое, что и в других странах, мы можем увидеть некоторую национальную идентичность. Если мы будем сравнивать изображения, которые символизируют какую-то определенную социальную роль или социальное место человека, то тоже можем найти в изображениях разных стран отличия. Ну вот, например, здесь есть изображения беременных из разных стран, и можно увидеть, что в Бразилии беременные гораздо более фундаментально выглядят, чем в странах Европы, например. Ну, а что же с первобытным человеком? Есть ли у него такое прочное деление на мужчин и женщин, женщин и детей? Можно ли выделить их из всеобщего социума?
На этой выставке мы даем экспертное мнение по каждой теме. И исследователь первобытного искусства Алексей Солодейников считает, что в первобытном обществе вообще не могло быть такой постановки вопроса, когда личное выделялось из общественного. В первобытном обществе, по мнению современной науки, человек был настолько интегрирован в социум, что он не представлял себя как единицу, а представлял себя как буквально винтик в большом механизме человеческого социума. И хотя мы можем в изображениях древних людей, первобытных людей найти очень сходные визуально сюжеты, когда один человек держит другого за руку, когда есть взрослый и ребенок, все-таки получается, что это не столько социальное и личное, сколько это особенности конструкции целого первобытного социума. Тематические разделы на этой выставке выделены цветом, и розовым обозначена тема социального и личного. Вы видите, что она закончилась, и начинается следующее, обозначенное оранжевым цветом, и она называется у нас «Состояние и действие». В современной инфографике мы можем найти очень много примеров того, как люди перемещаются самыми разными способами и совершают самые разные действия. Ну, вот здесь представлен очень большой спектр самых разных вариантов. Причем в современной инфографике мы можем наблюдать как бы положительное отношение к этому действию, либо наоборот отрицательное. Например, с помощью такой же пиктограммы вам могут запретить кататься на чем-нибудь в каком-то месте или совершать какие-то другие действия. В первобытном обществе, которое, как мы помним, существовало как некий такой социальный монолит, по мнению нашего консультанта, нашего эксперта Алексея Солодейникова, точно так же было очень интересное отношение к тому, что человек делает. Есть мнение, что в первобытном обществе вообще не существовало такой части речи, как глагол. То есть человек не делал, а пребывал в каком-то состоянии совершения определенного действия. Современному человеку очень сложно это понять, это связано и с нашим образом жизни, и с конструкцией нашей речи, но как бы то ни было, вот эти вот изображения первобытных людей, которые тоже, казалось бы, совершают какие-то действия, ученые интерпретируют как совершенно по-иному. На этой выставке у нас есть не только плоскостной материал, обратите внимание, здесь у нас присутствует и скульптура. Мы начинали наше путешествие по выставке с большой фигуры человека и продолжаем знакомиться со скульптурными работами Егора Плотникова. Возникает вопрос, почему мы взяли их сюда на выставку. Но если рассматривать их внимательно, то можно сказать, что у них мы наблюдаем большое количество признаков пиктографичности, точно так же, как плоские пиктограммы, которые мы смотрели до этого и к которым мы привыкли. Эти фигуры тоже очень просты, схематичны, они не индивидуализированы, и, соответственно, у этой скульптуры фактически есть все признаки пиктограммы. Можно сказать, что они являются объемными пиктограммами. Поскольку у нас на выставке между всеми участниками постоянно идет диалог, то мы не могли остановиться на одном Егоре Плотникове, и ему в пару мы пригласили еще одного скульптора, который тоже работает с материалом чем-то похожим, но чем-то очень сильно отличающимся от Егора, и это Андрей Люблинский. Андрей Люблинский – известный современный художник, его уличные скульптуры можно наблюдать во многих городах. Красные человечки в какой-то момент поселились во многих точках Перми и потихонечку расползлись по всему миру. Здесь у нас на выставке
экспонируется 4 его работы из серии Red People или Красные человечки. И это тоже такие своеобразные пиктографические изображения. Мало того, Андрей называет их конструктором, который позволяет собирать самые разные варианты действия для этих человечков и, в общем-то, таким образом показывать самые разные аспекты, вписывать их в любой контекст. Мы настолько привыкли к инфографике в современной жизни, что нам кажется, что она была всегда. Но на самом деле, если мы открутим ленту времени буквально на 2 столетия назад, то окажется, что ни о какой инфографике речи не идет. Улицы подписаны буквами, все дорожные знаки тоже словесно предупреждают людей о том, что можно делать и что нельзя делать. Когда же возникла, из чего началась современная инфографика, которая ныне проникла во все сферы жизни человека? Оказывается, все началось с австрийского философа, которого звали Отто Нейрат. Он хотел создать международный язык, который был бы понятен любому человеку в любой точке земного шара и который не нужно было бы учить. То есть этот язык должен был бы быть понятен интуитивно, и создать этот язык он хотел именно на основе пиктографических изображений. Интересно, что в начале XX века молодое советское государство настолько было заинтересовано в том, чтобы буквально все слои населения были информированы об успехах нашей промышленности и вообще советской власти, что команду Отто Нейрата пригласили сюда, к нам, в молодую советскую страну, и Отто Нейрат со своей командой основали Институт изобразительной статистики, Изостат. В Изостате была своя типография, и за время работы эта команда создала довольно много очень ярких, очень интересных альбомов, которые рассказывали о достижениях СССР. Сейчас эти альбомы можно посмотреть в Ленинской библиотеке, в читальном зале их выдают, и вы можете их полистать. Это действительно очень яркие, интересные альбомы. А здесь мы приводим только некоторые варианты иллюстраций. И еще здесь есть небольшая анимация. В начале 20 века, конечно же, анимация и кинематограф еще не так широко были распространены, но как бы то ни было, свой принцип пиктографичности, свой язык, который они назвали изотайп, основанный на пиктографических изображениях, команда Отто Нейрата использовала для того, чтобы создавать анимации. И здесь демонстрируется анимация, которая была создана по сценарию супруги Отто Нейрата, Марии, и в которой рассказывается о том, как перераспределяются различные сельскохозяйственные продукты по земному шару, где они производятся, в каком количестве и какими путями, куда они экспортируются. Этот круглый зал вообще у нас посвящен разным персоналиям, ученым, которые так или иначе изучали явления пиктографических изображений. И, конечно же, в нашей стране было много ученых, которые уделяли большое внимание изучению первобытного искусства. Из всех ученых мы выделили 3. Это Галина Абрамова, которая провела каталогизацию всех пиктографических антропоморфных изображений и издала книги, написала довольно много разнообразных статей, а также Дэвида Льюиса Вильямса и Якова Абрамовича Шера, которые занимались интерпретацией первобытных изображений, и, соответственно, благодаря их научной деятельности мы можем понимать, для чего, как, почему создавались такие изображения. Причем эти 2 ученые совсем по-разному трактовали причинность появления такого вида искусства, поэтому познакомиться с их научными статьями, почитать дополнительную литературу было бы, я думаю, интересно любому человеку. Здесь мы приводим некоторое количество книг, сборников, которые выходили в нашей стране на русском языке
Их можно найти в разных библиотеках. Многие из них существуют сейчас оцифрованные в интернете, можно скачать и почитать, и приобщиться к движению человеческого ума, которое пытается разгадать то, каким образом был устроен мир первобытного человека. Когда мы рассматриваем пиктограммы, которые содержат в себе некую долю юмора, то понимаем, что при любом небольшом даже отхождении от какой-то заданной модели сразу появляются варианты разночтений. И мы уже не можем однозначно интерпретировать то, что изображает, то, что хочет передать пиктограмма. Поэтому очень важно, чтобы в общественных пространствах во время проведения каких-то особенно международных мероприятий пиктограммы, которые размещаются, знаки, которые размещаются в общественных пространствах, были однозначно понятны всем. И именно поэтому существуют определенные ГОСТы, которые предписывают, как должны выглядеть знаки в общественных пространствах, и специально разрабатывается инфографика, если проводятся какие-то большие мероприятия. Вот на этой выставке вы можете посмотреть вариант инфографики, которая была разработана для Олимпиады 80 и зимней Олимпиады в Сочи в 2014 году. Это книга, в которой был опубликован календарь всех мероприятий на Олимпиаде 80. И здесь мы видим пример той инфографики, которая была разработана специально для этого мероприятия. Почему очень интересно изучать изображения, сделанные первобытным человеком? Потому что мы на самом деле узнаем очень многое о том, как он жил, что его окружало, и как, наверное, он даже чувствовал многие вещи. Но вот этот, казалось бы, простой совсем сюжет, где человек встретился со змеей, явно она ему кажется гораздо больше по размеру, чем может быть в Швеции, где на камне высечено это изображение, но при этом человек, в общем-то, выражает крайнюю степень недовольства встречи с этим животным, и даже непонятно, как он поведет себя дальше. Возможно, что вот этот шарик – это уже то, что полетело, когда человек с этой змеей встретился. На самом деле, изучая первобытные изображения, действительно ученым удается узнать очень много того, что скрыто от нас в глубине истории. Человек живет в окружающей среде, его окружает множество явлений природы, живых существ, и поэтому следующий раздел, тематический раздел, который мы выделили на этой выставке, он так и называется «Человек и среда». Здесь мы можем увидеть большое количество изображений первобытного искусства и современной инфографики, которые описывают как раз взаимоотношения человека с разными явлениями природы или явлениями деятельности человека. И обратите внимание, что в современной инфографике чаще всего эти явления достаточно опасны, и как раз слово «внимание» здесь будет очень актуально. Многие знаки, которые мы видим здесь, они предупреждают о опасности и запрещают человеку находиться в определенных местах или совершать определенные действия. Мы пытались проанализировать, какое животное чаще всего встречается на знаках современной инфографики, и выяснили, что все-таки это собака. Но в каких случаях мы видим собаку на знаке, который расположен где-то на улице? Чаще всего этот знак предписывает нам, чтобы мы убирали за своими животными, не забывали убирать, или разрешает нам прогуливаться с ними в определенном месте или нет. Точно так же на изображениях, которые создали древние люди, собаки встречаются. Но неужели они чем-то похожи на современную инфографику? Кажется, все-таки они обозначают, что собака есть часть окружение человека, и она стала его неотъемлемой частью. Вряд ли древние люди будут запрещать гулять где-то с собаками, и тем более вряд ли им приходило в голову убирать за своими питомцами. Следующий раздел – это «Человек в пути». И, соответственно,
здесь и изображения, которые тоже обозначают и направление движения, и даже иногда время, которое необходимо потратить или которое осталось до определенного момента. Ну, человек никогда не мог сидеть на месте по разным причинам, на разные расстояния, но человек всегда перемещался. Нам известно, что человечество, зародившись в Африке, предприняло огромное количество перемещений, в результате чего сейчас люди живут по всему земному шару. Поэтому последняя тема, которую мы выделили, это человек и путь. Здесь мы встречаемся с большим количеством изображений тех видов транспорта, которыми пользовались и древние люди, и в настоящее время пользуются. И здесь мы видим, что, отправляясь в путь, все-таки нужно совершать что? Движение. Передвижение передать с помощью статичной картинки, ну, в общем, задача довольно сложная. Поэтому на многих пиктограммах мы видим большое количество вспомогательных элементов. Если вы перемещаетесь сверху вниз по лестнице, то, соответственно, может быть нарисована и сама лестница, и направление вашего движения, расположение фигур, может быть даже скорость указана, или какие-то другие вспомогательные элементы, которые позволяют отразить то, что изображение, которое является статичным, на самом деле иллюстрирует динамический процесс. Есть ли такие изображения у древних людей? Ну, никаких стрелочек мы не найдем. Значит, попытаться передать движение они не собирались. Мало того, если мы вспомним, о чем говорили раньше, то есть мнение о том, что вообще древние люди не перемещались, а находились в состоянии перемещения. Поэтому и на изображениях древних людей мы тоже не найдем каких-то таких специфических элементов. Мало того, есть мнение, что многие изображения, которые содержат в себе транспорт, например, или какой-то момент, который нам кажется, что связан с перемещением, они только маркируют пространство и таким образом обозначают сам путь, являются некими сопровождающими знаками, позволяющими человеку не сбиться с пути. Рассматривая современные пиктограммы, мы можем обнаружить, что многие из них являются запрещающими, особенно если это связано с какими-то такими опасными для жизни и здоровья человека видами транспорта. Ну, например, вот здесь нельзя кататься на велосипеде, потому что это может быть опасно для пешеходов, где-то нельзя кататься на мотороллере, где-то даже рассматривая те пиктограммы, которые вроде бы разрешают нам в определенном месте что-то делать и чем-то пользоваться, они тоже, по сути, являются запрещающими, потому что только в этом месте разрешены эти действия. Это наша смотрительница. Она присматривает у нас за игротекой. Специально для этой выставки мы разработали целый комплект настольных игр. В некоторые из них можно поиграть каждый день. Ну, например, такие парочки Memory, где нужно подобрать парные картинки из коллекции первобытного искусства и современной инфографики. Эти изображения символизируют и обозначают примерно одинаковые действия. Ну, например, человек идет на лыжах и человек идет на лыжах. Они выглядят. У нас даже Дед Мороз здесь есть, потому что Новый год мы праздновали здесь. Вот это вот современное изображение, инфографика с какой-то олимпиады, а вот это изображение первобытного художника, высеченное на камне. И там человек пользуется луком и стрелами. С собаками вот. Парочки есть на лодке. Вот, парочка. Ну вот, мы открыли все парные изображения. Можете посмотреть, насколько изображения из первобытного искусства напоминают, похоже на современную инфографику. К сожалению, вот к этому изображению парную карточку не нашли, значит, кто-то уже забрал ее себе в качестве сувенира. Значит, понравилось. Понравилось, видать, молодец.
Хороший человек. Соланку спер. И не побрезговал. Еще одна игра называется «Лаборатория ресмайлинга». Хотя на этой выставке мы решили не брать для рассмотрения такую часть современной инфографики, как смайлики, эмодзи. Все-таки вот эта лаборатория ресмайлинга обращает внимание на такое явление. И здесь можно собрать смайлик, используя разные элементы, причем нужно делать это по инструкции. Вот здесь есть карточки, на которых написано, как должен выглядеть ваш смайлик. И, пользуясь этой инструкцией, вы можете собрать смайлик, у которого будет определенные глаза, определенная улыбочка. И тут еще нос где-то есть. Сейчас мы его найдем. Ну, например, красный нос. Вот так. Нужно еще, наверное, сказать о том, что на этой выставке у нас есть большая параллельная программа, и по этой выставке проходят кураторские экскурсии в формате медиации, то есть с группой мы обсуждаем очень многие вопросы, которые являются материалом этой выставки в формате такого живого диалога. На этой выставке мы проводим большие тематические дни, здесь есть и квест, и более широкая игротека, мы здесь играем самые разные игры, и в том числе мы учим детей пользоваться семафорной азбукой, которую они, кстати, могут унести даже домой и общаться со своими друзьями благодаря программе, которая была разработана специально для этой выставки. По QR-коду вы можете пройти на страничку, где, печатая буквами, вы будете печатать человечками, которые не просто человечки, а эскизы одного из объектов Андрея Люблинского, который так и называется «Семафорная азбука». Копируя ссылку, мы можем отправить это сообщение любому другу, и друг, получая это сообщение, получит заодно и ключ, с помощью которого он сможет расшифровать посланное нами слово. Или несколько слов. Ну, а что же дальше? Что мы хотели, чтобы случилось с вами после того, как вы ушли с нашей выставки? Наверное, нашей дальней целью было заронить в вас зерно, которое проросло бы в дальнейшем и немножечко изменило ваш фокус на все, что происходит вокруг вас. На этой выставке, хотя мы поговорили конкретно о содержании пиктограмм, есть очень много параллельных мыслей, которые можно думать, можно замечать в окружающем мире. Ну, например, пиктограммы в первобытном искусстве являются сообщением для нас. Были ли они сообщением для тех, кто жил тогда? И куда они исчезли? Почему появились вновь они только в 20 веке? Где они были? Во что они превратились? И здесь мы уходим в область лингвистики. Мы можем говорить о том, как пиктограммы преобразовались сначала в идеограммы, затем в иероглифы и во все современные языки, благодаря которым человечество и не может общаться напрямую друг с другом. Мы можем поговорить о криптографии, например, и все вы вспомните рассказ Конан Дойля «Пляшущие человечки». Он, кстати, есть в одной из витрин. Пляшущие человечки, они так напоминают все, что мы сегодня видели на этой выставке, но чем они являются? Просто пиктограммами? Или, может быть, они шифр, а может быть, они шрифт? Мы можем поговорить об искусстве. Первобытное творчество называют именно искусством. А что есть искусство? Является ли весь современный дизайн, вся современная инфографика искусством? Или это исключительно дизайн? А может быть, это средство общения? На этой выставке мы можем поговорить и о материалах. Ну, например, когда мы рассматриваем первобытное искусство, то мы имеем дело либо с петроглифами, которые выбиты на скалах, либо с наскальной живописью, которая сохранилась благодаря тому, что спрятано внутри пещер. Но все ли это наследие, которое нам оставляли первобытные люди? Наверное, нет. Наверняка они использовали массу материалов, которые просто не смогли пережить испытания тысячелетиями. Рисовали и углем,
рисовали, может быть, палочкой на песке и создавали те же самые пиктограммы. Но, несомненно, это язык, который понятен нам и сейчас. Это та идея, к которой мы шли и хотели избавиться от переводчиков. Есть ли перспективы у пиктограмм стать языком будущего? Может быть, когда-нибудь, посылая сообщение в космос, мы воспользуемся именно этим языком и с помощью пиктограмм постараемся объяснить, кто такой человек, и привлечь к нему внимание.